Вот такой вот интересный полосатый летает, вот летом они чаще всего вылетают. Подожди, я спрашиваю ребят. Летают, жужжат такие. Пчелки, да. Какого они цвета пчелки? Черный и желтый, правильно? А пчелки они хорошие или плохие? Плохие? А почему? А почему не хорошие? Они мед делают, правильно. И, как правило, если вы пчелок не трогаете, они вас тоже не тронут, правильно? Они добрые, просто летают по цветочкам, пыльцу собирают, нектар, и потом делают для нас мед очень вкусный. И очень полезный, кстати. Сейчас я хотел бы станцевать под песню, называется «Пчеловод». Очень популярная песня, очень... Знаешь эту песню? Замечательно. Кто знает слова, можно подпевать. А так повторяйте все движения за нами. Включайте нам наш танец. Кстати, покрутим так ручками. Погромче. Повторяю внимательно. Мы просто пчелы. Мы просто пчелы. На все готовы. На все готовы. Ты пчела, я пчеловод. А мы любим мед. А мне повезет. С тобой мне повезет. Ты пчела, я пчеловод. А мы любим мед. А мне повезет. И еще раз, давайте припев. И снова похлопаем себе, ребята, вы большие умнички. Сейчас мы нашу развлекательную программу «Диалог» заканчиваем, просто делаем паузу. А все, кто хочет дальше с нами